Создатель мой, еще совсем немного, и завершится этот старый год. А я опять стою перед порогом грядущих неизвестных жизни нот. Смотрю я на прожитые мгновения, и в каждом вижу милости твои. Мне хочется склониться на колени, за все тебя, Господь, благодарить. За радостные дни и дни печали, за дни тревожные и таинственные борьбы, за все, что в жизни допускал ты. Порой неясны мне твои пути. За теплоту родительского крова, за лица милых, дорогих друзей, за дали неба голубого. Ты благ, Господь, в любви своей. Умом своим тебя я не постигну, и спорить не смогу с тобой. А без тебя мне не достигнуть небесной пристани святой. Спешит упрямо стрелка циферблата, а я хочу с тобой поговорить. Уходит год, уходит безвозвратно, и многое б хотелось изменить. Прости, Господь, когда в пути слабела, тем самым боль тебе неся, когда на волны грозные смотрела, не замечая среди них тебя. Ты, как всегда, протягивал мне руку. О, сколько раз меня ты поднимал! И это милости твои, но не мои заслуги. Всегда прощая, ты не укорял. Что завтра ждет меня, не знаю. Дай все с благодарением принять. Я на тебя лишь уповаю. Могу ли против что сказать? Ты сам иди передо мною, а мне идти дай по твоим следам. Преодолею все с тобою. С тобой смогу дойти я в небеса.